Здравствуйте, дорогие друзья, посетители моего канала, мои подписчики. Здравствуйте, дамы и господа, шановні пані и панове. Вы для того, чтобы не терять свое зря время, пожалуйста, те, у кого нормальное зрение, у кого не болит голова, у кого нету шейного остеохондроза, кто не храпит, и вот все эти вот недостатки, если у вас они отсутствуют, то лучше вам не смотреть это видео, потому что вы зря потеряете свое время. Ну, а если у вас есть что-то подобное, ну, я надеюсь, может, даже и у меня есть какая-то очень большая уверенность, что такое видео, которое вы сейчас смотрите, оно будет очень для вас полезным. Ну, по крайней мере, для меня это, стало палочкой-выручалочкой. То есть это те простые упражнения, которые, с огромной долей вероятности помогут избавиться от тех недостатков, которые я вам только что озвучил. Немножечко предыстории, просто пару слов. Значит, после 40-50 лет, у кого как, со временем начинает ухудшаться зрение. И это такой факт, которым трудно поспорить. Ну и кроме того, человек начинает храпеть, человек часто начинает у него болеть голова, особенно те люди, которые часто сидят неподвижно за компьютером, у которых зрение все время в одну точку направлено. И вот эта вся проблема приводит к потере зрения, к головным болям и прочим. Ну, в общем, вы наверняка, у кому уже за 40, за 50, потихоньку начинаете с этим сталкиваться. Есть простое решение, когда падает зрение, вы покупаете очки. Ну, на первый взгляд, простое решение, но я уже тоже с этим столкнулся, когда ты берешь там, допустим, -1 или даже -0,5, начинаешь эти очечки чаще и чаще употреблять, и чем дольше ты их начинаешь использовать, тем хуже становится зрение. И это потихонечку, по экспоненте начинает все хуже и хуже отражаться на твоем зрении. И со временем ты даже вдаль перестаешь хорошо видеть. То есть, допустим, садишься за руль, и ты уже видишь расплывчатую дорогу, расплывчатые знаки. Ну, это превращается в проблему. Ну и вот второй момент, это вот тот же храп. Ведь одно дело, когда ты храпишь и спишь в один комнате, просто окна немножко трясутся, а так ничего, все нормально. Но если рядом супруга или любимая женщина, или, даже если кто-то из близких, то это превращается в проблему, потому что если супруга рядом, и она иногда локтем тебя немножко, так сказать, поправляет, а иногда и не очень немножко, то это и для нее проблема, и для тебя проблема. И вот эти 3 или несколько проблем, которые я назвал, привели меня к тому, что я начал интересоваться, как от этого избавиться, от храпа, от ухудшения зрения. Я прочитал книгу Мирказарима Нарбекова «Как избавиться от очков», просмотрел лекции профессора Жданова, там у него есть прекрасные лекции про алкоголизм и про улучшение зрения. Потом я начал изучать проблему храпа, то есть почему человек храпит. И вот, как немножко творческий человек, я попытался все эти проблемы решить одним махом. И вдобавок, что еще хорошо, что я не трачу своего времени на решение этих проблем, потому что любой человек в день хотя бы один раз посещает туалет и на унитазе проводит
сколько-то минут. И вот даже моя семья не знает о том, то есть ни родные мои, ни близкие, никто не знает, что я этим занимаюсь, и мне было, правда, неловко снимать это видео. Но я все-таки решился, и надеюсь, это будет полезно многим, очень многим людям, которым, ну, это даст возможность избавиться от многих, ну, скажем так, проблем. Я как-то как бы проснулся как-то ночью, ну даже не проснулся, а как бы подсознание, как бы во сне у меня как бы появилась мысль, что я, наверное, умер. И вот как бы в момент просыпания я как бы резко так вдохнул и почувствовал какое-то облегчение, как будто вот перед этим я, ну, просто, ну, умирал. И вот я понял, что вот этот храп, когда ты храпишь, он приводит к тому, что человек по нескольку, иногда раз за ночь, по минуте, по полторы может не дышать. И это, ну, как бы есть серьезная проблема. Поэтому те люди, которые храпят, они из-за отсутствия кислорода в крови, потом это приводит к более серьезным проблемам, чем просто храп. Поэтому вот я соединил в упражнениях, на которые я трачу там пару минут, и поверьте, никто даже и близко не знает из моих родных, что я этим занимаюсь почти каждое утро. То есть это позволяет мне, ну, не терять зрение. Это мне позволяет избавиться от головных болей, которые были раньше, от шейного остеохондроза и от храпа, я надеюсь. Ну, то есть, мне же трудно судить, храплю я ночью или нет. Но я заметил, что я меньше просыпаюсь от этих вот нехватки воздуха. Ну и что я для этого делаю? То есть это такие очень простые упражнения, которые, ну скажем так, часть этих упражнений я видел в лекциях профессора Жданова, часть я прочитал книгу Мирказарима Нарбекова «Как избавиться от очков». И поэтому, и еще часть сведений я получил из интернета, когда начал изучать проблему храпа. И вот теперь давайте уже ближе, как говорится, к телу или к делу. Значит, смотрите, что я делаю. Я сажусь на унитаз. Ну, это подробность, так бы, вы можете не садиться на унитаз, но вы можете сесть в любое время, когда вам заблагорассудится. И что я делаю? Вот я сейчас смотрю как бы, на камеру, и вот я начинаю делать упражнения. Я начинаю поворачивать голову влево-вправо. Смотрите, что происходит. Но, кроме того, что я начинаю поворачивать голову, вы заметили, что мои глаза автоматически поворачиваются на камеру. Автоматически. То есть, поворачивая шею, у меня начинают работать глаза. Но я еще добавляю к этому упражнению движение языком. Это очень простое движение, которое я тоже высмотрел в интернете. Ну, скажем так, вот сужаем так губы и начинаем вот языком вперед-назад двигать. Это позволяет вот эту мышцу развить, которая, ну, как бы, мозжечок, который закрывает потом ночью, когда, ну, с возрастом он как бы атрофируется, и он закрывает гортань, и человек порой по 1,5 минуты иногда не может вдохнуть воздуха, и это очень опасно. И вот я начинаю что делать? Вот смотрите, я повторяю. Получается, я делаю одно упражнение, а исправляю как бы 3 проблемы. Во-первых, я тренирую шею. Шейный остеохондроз после таких тренировок
ну, как бы появляется все реже и реже. Уменьшается храп. Глаза автоматически, вы заметили, глаза автоматически смотрят в ту точку, на которую ты, допустим, должен обратить внимание. То есть вы в себе впереди видите какую-то точку, как бы смотрите на нее и начинаете поворачивать шею влево и вправо, и языком начинаете вот это делать, вот это упражнение. То есть я повторяю. Это одно. Потом вы то же самое делаете вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Потом вы начинаете делать восьмерку. А язычком продолжаете это все продолжать. Ну, просто это нету смысла сейчас это делать язычком, чтобы просто, знаете, это неприлично смотрится, когда ты высовываешь язык. Вот вы видите, мои глаза автоматически отслеживают вот эту камеру, и они как бы ходят. Это. И потом, ну, одно из самых тяжелых упражнений, это вот вращение. Вращение, видите? Глаза мои то влево, то вправо. Теперь вот так. А теперь восьмерка, вот так. И я продолжаю язычком, не забывайте язычком повторять вот это все. И вот, поверьте, я человек такой, ну, вы мне немного потеряете, сидя на унитазе и проворачивая вот эти процедуры, убедитесь, что зрение будет улучшаться. Однозначно будет улучшаться, можете мне поверить. Я уже не пользуюсь очками, единственное пользуюсь, когда в темноте или, ну, действительно, чтобы, когда очень мелко текст, но в большинстве случаев у меня не падает зрение, я продолжаю ездить за рулем, и мне не нужны очки. У меня давно уже не болела голова, и, поверьте, я стал намного меньше храпеть. И последнее, что это подтвердило, мы ехали с супругой из Закарпатской области в Днепропетровск. Ну, там была свадьба моей племянницы, и в купе с нами попался мужчина моего возраста, может, немножко моложе, но он так храпел, что супруга уже не меня доставала, а ногой доставала. Он был как раз над моей полкой, ну, я спал внизу, а он был наверху. Она ногой доставала до его как бы полки и потихоньку начинала его тоже доставать, как и меня иногда раньше. Поэтому я буду рад, если вам это видео будет полезно. И пожалуйста, ставьте комментарии только в том случае, если оно вам помогло. А если оно вам помогло, то, может быть, и ставьте лайки, тогда оно как бы и другим может быть интересно, у кого те же проблемы. Ну и мне было бы неплохо, так сказать, к своим $80 пенсии добавить какую-то копейку для своего канала. В этом еще раз благодарю вас за внимание. Простите, если вы потеряли время зря, но я надеюсь, что это не так.